частенько заезжать на тепловоз, потому что вчера было два случая. Один стопроцентный, когда ограбили э, водителя, под видом тоже, ребята, 5 или 6 человек, под видом самообороны. Э, отдельно отделить сектор э, старой, ну, рембазы. Может, какие-то познавательные знаки Сейчас мы ну, дойдем к этому. Потом, э, отдельно э, надо две-три группы поздники это Сдолбуновская, Ахматова, Григоренко патрулировать. Там тоже было вчера много, не знаю, ложных, не ложных. И еще... Вот. И захватить Асакарки, там где Чавдар, вот эту улицу еще. Все. То есть те, кто Будут с, ну, с друзьями, отходите, договаривайтесь между собой, кто где будет ездить. А, еще забыл, отдельно еще какую-то группу, там где, желательно там может быть три человека, чтобы в машине была. Там где Красный Хутор, больница, лес. Беру на себя. Окей. Okay. В принципе все, опознавательные знаки. У нас все мы сидим на одном канале, все общаемся, не засоряем лишними сообщениями, говорим по, по, по делу только, проверенную информацию, кто говорит что-то лишнее, мы сразу выбрасываем. Да. А, да, перенесем баррикаду да. дело в том, что у нас проблема. Карточку да, вот, на успеши вот, для вот, того, того, чтобы поменять мы людей. Мы там были на поздняках, собрали там до 15 человек. Сейчас собрали. собираем. Да да, сейчас, да, да, пусть это переезжают, через... мы сейчас их укрепим просто. А, потянем а, еще туда вижу. Да да, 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 да. Вот которые не одни, они сейчас уезжают, те, которые сейчас одни кого-то заберут отсюда, кто-то поедет сам, заберет тех ребят. Таким образом, в любом случае, мы будем все на связи. мы все на одном канале. Шаги, Я субъятными уже субъятными говорил, субъятными кто это сказал. Пусть сюда приедет, мы этот <съя> вопрос решим. Этого человека нет. С этой группы Пох очень много лишних, вообще лишней информации, которая не проверена. А Пусть подъедет сюда человек, <съя> зайдет к нам, мы обсудим, а обсудим и решим. Я не хочу в этой группе пох обсуждать эти вопросы. Да, да, вот ребята говорили. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова